пиздец, зайчик. Все в порядке. Блять! Ебать! Анатолий Анатольевич пришел. О, Господи, да что случилось-то? Ой, извините, на мой... Ой, сейчас чуть в аварию не попала. Ебанутый, ты видел? Пиздец. Нет, ты видел? Пиздец. Я заслужил, и надо, я оценил. Блять! Ебанутый! Это стой, аккуратно! Ебло проскочило, сука. Сила тихонько проехал. ДТП на переезде.